but the cry. Здравствуйте, уважаемые зрители. Здравствуйте, уважаемые подписчики. Здравствуйте все. Меня зовут Ведьмак. Продолжаем играть в Fallout 4. Выживание, сложность, все дела. Линия за институт. И мы, в общем-то, с вами стоим на пороге того, чтобы уничтожить братство стали последнего нашего конкурента на пустошах. И сейчас вот это вот доктор Ли поведает нам, как это сделать. Скажите спасибо мне. Вы можете помочь с Liberty Prime. У них Liberty Prime, но можно было предположить, потому что как бы в третьей части мы видели этого робота, но я не знал, что он здесь. It's that time then, is it? Well, let's get to it. Dr. Orman, over here, please. It's time. What now? It's time. Over the code that the robotics sent over. The algorithm is a mess. It's not even close to peak efficiency. It would seem we've run out of time. Let's go. We're going to cover the basics of the operation as it stands now. Dr. Orman has done most of the prep work, so I'll let her explain. Okay, thanks. Is this really exciting, or is it just me? So, you know that the Brotherhood's main operation is at the airport, right? I'm aware of that, yes. Okay, good. If they were a little less intelligent, we wouldn't even be talking about this. We'd have just swarmed them with synths. But they're not idiots. They've managed to generate an EM field that's messing with our ability to relay in. What sort of EM field? What's it doing? Basically, just scattering any suitable complex signals, like the ones from our relay, preventing us from getting close. So the immediate area around their encampment is a no-go. They don't, however, have the entire airport covered. We can relay you in to a point at the edge of the airport, and then you can get in and take down the generators. We'll have the element of surprise, if nothing else. Exactly. You'll have surprise on your side. Should give you some time before they can organize a real defense. For every generator you take down, it means we can start relaying in synths, giving you even more of an advantage. And, oh, I almost forgot. Take these. And these would be... Oh, you'll like this. This thing, and I haven't come up with a good name for it yet, it basically deploys a beacon marker. Wherever they land, we can lock onto them and relay synths directly to that position. If there's a hotspot, you can drop synths right on it. We've only got a few of these, so put them to good use. Don't go tossing them into the bay. Хорошо. What are these reinforcements supposed to do? They're going to help you buy гранаты some time while you're completing the real objective. If nothing else, they'll take a few bullets meant for you. Your real job will be to reach Liberty Prime. You know the deal with that, right? It's the Brotherhood's giant robot. Right. They think it's their ultimate weapon. We're going to show them it's ours. Да вы хитрые жопы. No, made a few modifications based on what we think they've done with it in the past 10 years. And... This part was my idea. Uploaded the whole thing into a modified synth, capable of delivering the virus directly. А проще нельзя было придумать план, да? He's going to be exposed and vulnerable. So you'll have to keep an eye on him. Make sure he doesn't get shot, you know? Боже ж ты мой, ну ладно. What exactly is this virus going to do for us? Well, if nothing else, it'll take over the weapon systems and establish their airship as a primary target. You can figure out what happens next. So your end goal is ultimately pretty simple. Get to the robot, then hold the position while the synth does his thing. Oh, and don't worry. We'll pull you out of there before everything explodes. If you have any questions, now's the time to ask. Otherwise, they'll be waiting for you in the relay room. What happens to Liberty Prime after this? They'll be destroyed along with the rest of the Brotherhood. Как же так-то можно было себе его взять? Have we got a plan B? We don't need a plan B. This will work. Anything else? Ты что такая злая? Она, кстати же, насколько я знаю, работала раньше на Братство Стали. Так. What have I got for backup? Once the generators are down, we'll be able to throw everything we've got at them. And I do mean everything. No questions. Let's do this. Very well. Let's do this. Good luck to you. Dr. Lee might not show it. But I can tell she's excited about having the reactor. Мне не улыбается, знаете. A clean and healthy work environment.
прыгать прямо к аэропорту. Я лучше вот куда-нибудь сюда портанусь, короче говоря. И начну оттуда, потому что вот это вот телепортируйся прямо на край аэропорта, начинай всех убивать, мне не нравится вариант. Даже имея силовую броню и хорошее вооружение, там будет миллиард паладинов братства Стали, наверное, и все такое прочее. Я хочу найти позицию где-нибудь на крыше и начать оттуда работать гаусс-винтовкой, а там видно будет. О, кстати, да, я себе сделал такую штуку, ну как сделал, отобрал у братства Стали Гатлинг Лазер и присвоил его себе и слегка проапгрейдил. Он теперь менее скорострельный, но вроде как больше дамажит. Да, скорострельность, как видите, не фонтан вообще. Ну, только каждый выстрел по 80 идет. Даже мой вот этот лазер, он там аж все по 68, что ли. Они как-то вообще на меня хер забили, я смотрю. Так, ладно. Аэропорт, значит. Давайте посмотрим в него сквозь прорези. Какие прорези? Сквозь снайперский прицел, я имею в виду. Там у них в креслах пилотов никого нет. Попал, нет? Оп! Я попал. Они летят ко мне. Время для гатлинга. Пошел ты нахер отсюда, скотина! Скотина, лети отсюда! Но это было только начало. Хорошо. Что-то пока шевеление на базе противника не обнаружено. Где все враги-то? На таком расстоянии, наверное, просто не видны физически. Блин, получается, отсюда я работать не смогу. Да? А где они Liberty Prime хранят? Я вот это не могу въехать. Вот у них дирижабль. Вот это вот... Это не Liberty Prime. Это просто вышка контроля полетов. Где робот? Где, мать его, робот? Ладно, пойдем поищем позицию себе для стрельбы. Тихо. Начнем с этого места, наверное. Нет, да блин, как... Медленно восстанавливается щитки действия. Раздражает просто. Нарисованная луна. Чего ж ты некрасивая. Хорошо. Отсюда. Отсюда я уже вижу какой-то свет. Но врагов по-прежнему не наблюдается. Печально. Где-то там, я это чувствую. Каким макаром? До них недострельнем! Собака. Столько залетал туда. Да блин, почему такое говно вот этот джетпак? Ну, почему он ест очки действия вместо чуть другого? Здесь есть какая-то наркомания, которая поможет очки действия восстанавливать? Действие 100. А, он сразу восстанавливает. Ну, кстати, можно всякой шняги дерябнуть, чтоб меня поплющило. Так, ну вот это уже мне больше нравится. Тут я вижу... Нихера. Я нихера не вижу. Ага, вот враги. Давайте мы их пометим. Заранее проведем подготовительную работу, чтобы видеть, с кем имеем дело. Так, у этого пусковая установка, этот с миниганом. Паренек. Железный дровосек. Так.
нас турелька автоматическая. Нам больше, похоже, мы никого отсюда не увидим, да? Ну что ж, давайте сделаем здесь сейф. И начнем работу. Так, принимаем опасные вещества. Нам не надо. Экс-клетку жахнем. Ни разу ее не использовал, но, судя по всему, она ок. Психо. Вот тут не надо вот этого вот. Зависимости там. Реактивное топливо. И таинственную сыворотку, которую у меня довольно мало осталось. Я медикс, по-моему, не жахну, да? Ладно, работаем по целям, которые видим. Да что ты. Пулемет Гатлинга, кстати, использует в качестве боеприпасов ядерные блоки. Да, блин. Шатает прицел, несмотря ни на что. А, они тупят, когда я так далеко. Мы сейчас как курей перестреляем здесь, Тири. Да что ты, блин? Есть контакт. Продолжаем работать. Так. Медикс я не принял. А надо. Потому что если по мне начнут дамажить, станет больно. Собака, это что такое-то? Пошел вы. Выходи, скотина. Выходи, кому говорят. Пошел отсюда. Так. Ну что ж, блокпост мы обработали. Я очень не хочу отсюда уходить и идти дальше напролом. Боюсь, что шансов у нас никаких, если мы будем тут дальше сидеть. Вот на это здание, наверное, сейчас залезем. Если, конечно, у меня хватит джетпака. Так, я вижу еще мудака. Пошел нахер. Рыцарь-капитан. Капитан-очевидность. О, набегает. И хера их тут. Получи, рыцарь. Рыцарь-капитан, умри. Тихо. Будем. На тебя врыло. У них только шлем снимает, и все, блин. Хорошо. Так, как бы эта штука не бомбанула. Давайте мы отвлечем внимание немножко этих ребят при помощи релейной гранаты. Сколько там появится? Серьезно, один? Смешно. Кидаем тогда их побольше. Экс-клетка закончилась уже? Что-то быстро. Это вот просто невероятно тупо сейчас. Они свой ядерный блок, и он у меня под ногами взорвался. Вот это вот самая тупейшая механика вообще в игре, которая существует. Я сейчас без наркоты, да? Просто вот тупо потратить ядерный блок, еще кинуть его себе под ноги. Ладно бы он кидал как гранату, реально. Он просто под ноги кидает. Тупая херня. Херачь себе все по новой. Винты я зачем-то жрал. Психо. Реактивное топливо. Таинственная сыворотка. Да, не ори.
Пошло нахер. Кстати, прицеливаться под винтом-то гораздо круче, чем без него. Сучка. Сразу взорвем. Смотри, как он стреляет. Вот он не знает, где я. Ну нихера себе влепил. Полупрямое попадание. Прикиньте, вы что делает ублюдок. Да ты тоже ж меня не видишь даже, сучка. А лупишь так, как будто я прям перед тобой. На ладони. Пошла нахер. Так. Что-то где-то я еще там кого-то видел. Нет. Ладно. Я вас понял. Пойдем дальше делать. Так, ну как видите, короче говоря, вот эти вот синты взывные, они вообще в одном количестве появляются. И какие-то трещлявые обыкновенно. 4. 5, 6, 7. Фейспалм просто, я хуй согнись. Ебанистый тупая игра. Я просто не знаю, просто слов нет. Ну что за херня? Как наверх-то подняться в здание? Я не знаю. Может, они мне помогут, может, ни хера не помогут. Вообще без понятия. Надо на другие гранаты переключиться. Какие-то плазменные, что ли. Давай! Yes! Yes, я сюда залез. Хорошо. Теперь мы здесь подходы сейчас заминируем. На всякий случай. Чтобы сюда не лезли. А теперь пойдем на крышечку устраивать заварушечку. Получи. Капитан. Ого! Вот это меня прожарили сходу. Проктор Инграм. Знаете, Проктор. Получи. Как башку-то выпиливает Гаусс. Да? Неплохо. А синты, я так понимаю, еще хер забили, да? Давайте им устроим небольшой артобстрел. Кто стреляет? Дверь моя. Да кто стреляет? Ты че, стерва? И я слышу... А, вон, кстати, Liberty Prime стоит. Я слышу винтокрыл, но я не вижу его. Получи. Так, бабахает. Бабахает, это нехорошо. Не. Сука. Не, тебе. Урод. Давай еще тут. Хочет. Комиссарского тела. Я готов. Э? Рыцарь-командор. Самый главный, что ли? Еще желающие. У меня тут отличная позиция. Позволяет работать просто. А он, кстати, по-моему, винтокрыл.
Почему я пилота не могу сбить? А шел ты нахер отсюда. Не для тебя моя роза цвела. Это так тупо звучит, но не важно. Так, продолжается бомбалея. Вообще, нам же нужно что-то тут уничтожить. Проникнуть в терминал. Во-во-во-во. Ребята, полегче. О, это синт, я думал, там уже. И нахер отсюда. Я горю. Горю! I'm burning! Как у меня может броня гореть? Объясните мне. Черт бы вас побрал. Так. Винт у меня. Бобенка какая-то. Что это было? О, мать. Как они, сука, всекают. И все, сука, падла знают, где я нахожусь. Вот хоть ты тресни. Ага, через эту решеточку не проходит, к сожалению. Выстрел. А вы что, думали, я с ним пойду в лоб стреляться? А оно мне надо на выживание вот это вот делать. Это ж бред сивой кобылы. Там где-то, может быть, в коридорах, когда мы стыкнемся, там, да. Но там я и то... могу улететь при помощи суперкувалда, а здесь, чтобы они меня расстреливали, не надо. Я лучше буду аккуратно, потихоньку паладина братства урабатывать. Каждый выстрел ему кусок брони просто отрывает. Пошел нахер. Блин. Манси, падла на месте. Подожди, перезаряжаюсь. Ищи. До свидания. Я, конечно, горю, но стимуляторы это починят. Так, подожди. Как тебя мансит-то? А. Да что ты, сучка-то такая? Ходи! Получи! Кто там пышкает меня? На тебе, лысый череп. Ага. Почувствовали силу коммунизма, сучечки? Фух. Ну, допустим. Большую часть мудаков мы всекли. Медикс, тихо. Срэк. Ага. Неплохо, я считаю. Не выдумывай. О, сколько трупов. Так, потом меня светит. А ну перестань. Крышка. Жетон я забираю в качестве трофея. Броня мне твоя не нужна. Кстати, гадный лазер тоже. Конечно, никого! Вообще нет. Ручное братство стали Combat Armor. Спасибо, но у меня броня, пожалуй, получше будет. Сука, ракетами стреляет. Какая сука лопит спусковой установки? Да пипец ты живучий.
Yeah. Вот это вот вообще мне не нравится. Ну ты охерел, что ли? Нихера себе. И, блин, чё такой неубиваемый? По-моему, с молотухи лучше бы всё к ему. Я ни хера не вижу, реально вот. Из этих спецэффектов вонючих. Господи, что происходит? Да на, получи ты, получи. Вот, на тебе еще немного. Не-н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 е. Right here, right now. Так, какая сука стреляет с пусковой установки? Я ж вас всех поубиваю, стервы. Я готовился к этому бою всю свою жизнь. Не-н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 е. Еще кто-то живой, да ебо на мать, сколько ж можно-то нас убивать? Серьезно? Ты вот в этом уверен, чувак? Говно, гранаты. Кто там пиздит, я понятно. Да господи, вы кончитесь, там нет. Сколько вас убивать-то можно? Я надеюсь, это все. По-моему, все братство стали вообще на свете перебил. Сейчас. Смоленика. Получилось ядерных блоков? Нет. Я, наверное, броня уже очень сильно повреждена. Хотя нет, в принципе. Вполне себе еще держится. А не зря же я все это апгрейдил. Столько времени. Собирал этот вонючий хлам. Ох, боже мой, я украл у них вещи. А че? Сейчас как включится робот, пойдет меня убивать. Тогда и узнаю, чё. Сразу же. Раком стоит. Правильная поза. Серебряная тарелка. Жетон твой где? Кирилла. Тут постоянно называется ворвался. Труп просто... Как в поле боя. А хотя это и есть поле боя. В целом. Три слоя лежат тут. Робот-то не выглядит таким уж страшным, на самом деле. Он не такой большой. Мне казалось, он какой-то вообще там гигантский. Но я уже забыл. Так, а чё? Вот эта штука делает. Поднимает, значит, да? Терминал охраны крана. Допустим. Зачем все это? Тихо. Может быть, можно этого робота тупо сломать, например? Взять и бомбануть. Управление турелями. Да, все уже повыключило, блин. Точнее, я уже все уничтожил. Ладно, я прошел сюда. Я, в принципе, могу даже самому роботу подняться и херам взорвать его. А вот тут питания не хватает, смотрите. Он не рабочий в данный момент. Уничтожить генераторы братства. Сделаем, босс. Тактический лазерный пистолет. Но я тут, конечно, устроил заваруху. Что самому понравилось. Жетон давай сюда. Мой жетон. Теперь.
О, живые, смотри. Смотрите, невидимки. А, это синты появляются. Надеюсь, они на меня сейчас не сагрятся, то я по ним пиньюрил немножечко заряда. Куда ты бежишь? Не беги никуда. Кишки по стенкам. Старший скриптор братства. Так, синты. Термооптический трехствольный. Эх, иреть, зачем ее взял, без понятия, не спрашивайте. Да и никто не прячется. Я всего лишь трофеи собираю. Жетон давай сюда. Потом сделаю себе из них ожерелье. В три ряда. Чё-то далеко ты стоишь как-то. Вас поймали при попытке кражи, серьезно? Ты думаешь, мне не похеру, что ли? Медикс психо. Ясно, понятно. Нахер уйди. Легендарный паладин Брас. Невидимо, это все-таки наши синты, оказывается, я додумал. Я додумал, это Брас со стали. Стал с боя юзы. Получи, курила. Так, а давайте мы качнем, наверное, ради разнообразия тяжелое вооружение. А если я смогу его качнуть? То я его даже не вижу. А вот. Тяжелое оружие. Нужно сила 5. Даже не знаю. От сопротивляемости урона что-то накачнем. Я уже собираюсь заканчивать игру, поэтому мне особо дальше качаться нет смысла. Я думал, это просто стали уже. Появилась здесь прямо под носом. Тихо. Это охотник, терминатор. Морковку захаваю. А на вот вам гранатку. Она какая-то пипец корявая, отвечаю. А, щенячу. Сломал. Че он меня стреляет? Институтским карабином. Ты шо, охерел? Никого больше нет. Печально. Да давай, собака. Все будет мое. Да, и где-то последний есть. Бедного синта убили. Это я. Лол. Как я могу красть у врагов, блин? Это враги. Я их пришел убивать. Шел отсюда. Я просто у них забираю все, что мне нравится, и все. Так, дверь какая-то. Она мне особо-то не нужна. Дебил, никто и не прячется. Так, где последний-то? Наверху, что ли? Не исключено, на самом деле. Пойдем попробуем его найти. Пока наши синты там рубятся. Наверное, вот сюда. Внутри. Вызвать лифт. Печально. Так, вы внизу потерпите, ребята. Я тут сам все сделаю. Пошел ты нахер, братюня. Я же сломал. Что-то там бомбить. Добраться до Liberty Prime. Так я только что там был. Так, я слышу винтокрылы. По этому поводу их не мешало бы сбить. Хера.
Слушай, ты как-то там разговариваешь. Блин. Ага. Ага. Ты тише, блин. А чё это? Обозначено такое. Понятно. А, турели? Странные какие-то турели. Давай, давай, вирус синта. No mercy for the Institute. No, no, no. Фига туда. Ты совокупляешься, что ли, с ней, лол? Постреляй. Пошел ты нахер. О, по-моему, он включился, правильно, да? Куда я упал? Не хотел, мат. Пошел вон оттуда. Да уйди ты нахер! Что за трэш происходит? Эй, больно. Постреляй. Так, 50% загружено, говна. О, здрасте. На-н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 а-
О, прилетела хрень. Голубой вертолет. О, старейшина Максон. Главарь местный. Нихера себе он жопошный. Уи! Десантировался, прикинь. Да на, получи, кладу ушел. Это его личные проблемы половые. Че он туда ушел? Блин, ТПС вообще в ноль кладу убило. Так, ты заканчиваешься там, нет? Задрежал. Еее, бэйби. А где этот мудила? Я хочу его лично убить. А ну подожди. Сейчас обкалюсь всяким говнищем. А ну сюда подплыл, старейшина! Ты больше не старейшина, мудак, последний суд. Ок. Final Judgment, что ли? Ты больше никто. Модель братства 7? Я заберу. Уничтожи всех коммунистов, говорит. Воу-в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 оу-
Какого черта? На старейшину Максона я вальнул собственноручно. Приятно. А вот, мы отсюда посмотрим. Yeah, baby. Расщепление семьи. Расщепление. Unit X688 speaks highly of your combat skills. Да ты что? Это очень важно для меня. Фига там пожарище ядерное. Так, ну я так понимаю, что все. Дело-то сделано. Осталось вернуться. У меня очень дохера всяких предметов. Сейчас давайте сгоняем на базу. Я разгружусь. И тогда вернемся в институт. Потому что я хочу снять силовую броню и нормально там походить.
как белый человек. Так, ну мне все вот это вот оружие, наверное, не нужно. Последний суд, конечно, потом, может быть, я себе прообрежу. Пока что уберем. Еле ползаю. Что такое медленный-то? Максонс Бэтл Коун. Сцеление урона 50, да, фигня. Говно твоя броня, Максон. Что у нас тут еще есть? Забери. А, вот это вот. Ну, потом, может, посмотрю. Модель Братства 7. Может быть, она лучше же моей. Я, конечно, не уверен. Всякое может быть. Итого. Где тут мои вещи, более или менее? Как это сказать? Гражданские. Очки. Шляпа. Бандана. Прикольно. Во. Это еще так. Не, вот это лучше. Так. Броня серебряного плаща. А давайте возьмем. Костюм Грогнак. Подожди, а шляпа серебряного плаща разве не здесь? Она должна быть здесь. Сильвер Шрауд. Вот, вот эту одежду мы с вами наденем сейчас. А остальное пока снимем для красоты. Такой вообще Нео просто. 2000 с какого там 2288 года. Так, где институтен? Я вернусь туда как победитель, как невероятный человек, уничтоживший братство стали. Ну как уничтожишь? Наверное, не все братство стали, но душу его часть. Что-то как-то здесь тихо. Все ли в порядке? Сын! Ой. Ты все? Погибаешь? Hello, Sean. There you are. I've already heard the news. But of course you wouldn't be here if it weren't a success. I'm glad it worked, but... I'm glad you're safe. Are you comfortable? It's good of you to ask. I'm fine. Don't worry about me. Just take care of the Institute. Take care of its people. They're good people. You know that. Ali has always been loyal to the Institute and to me. You can rely on her for help. Once I'm gone, it's all up to you. Isn't there some other way? Another treatment that can help you? Nothing permanent, no. The inevitable could be delayed, but... that increasingly terrible cost... I simply decided... it wasn't worth it. Don't worry about me. You need to look ahead. Focus on the future. Our time together has been... strange, hasn't it?
I spent years wondering what you were like. Thinking about all we missed out on. I want you to know that... I'm grateful for the time we've had. У меня есть гениальная идея. Давай мы тебя в кривую камеру, из которой я вылез, запихаем. На ближайшие лет 200. Может, за это время найдут лекарства. Да ладно. I wish we had more time. The time has been short. Yes. But it's better than no time at all. Thank you. Father, you've helped a boy achieve his dreams. I think I'd like to sleep now. I've lost Sean. All over again. I close my eyes. I see my life before all of this. Before the bombs. Everything can change in an instant. And the future you planned for yourself shifts, whether or not you're ready. At some point, it happens to all of us. This wasn't the world I wanted, but it was the one I found myself in. The Commonwealth. My home. Ripped apart and put back together. I thought, I hoped, I could find my family, cheat time, make us whole again. The way we were. But now I know. I know I can't go back. I know the world has changed. That the road ahead will be hard. This time, I'm ready. Because I know war. War never changes. Чё с музыкой? Концовка такая вообще ни о чем. Впрочем, как и вся игра в целом. Чё музыка-то упоролась-то? Иди ты нахер. Как будто я в бою прямо вот сейчас. Все? Конец. Инсайдерская информация, отдать галактические записи тоже. Ну, конечно, сейчас пойду отдавать. Чё я хочу сказать? Увы и ах. Эта игра вообще не RPG. Ни в коей мере. Это просто шутер с открытым миром, возможностью прокачки и выполнения разных заданий. Не более того. Потому что никакой отыгрыша персонажа, никакой глубокой ролевой механики здесь просто-напросто нет. И, к сожалению, большая часть сюжета, заданий, мягко говоря, качеством уступает очень сильно даже предыдущим проектам Bethesda. Даже вот третьему Fallout, на мой взгляд, сюжет и проработка побочных заданий уступают намного. I know this is a difficult time, but you're the director now. It's time for you to lead us. Excuse Don't tell me, Ali. He's gone, isn't he? I'm very sorry. I know this must be difficult for you. What happens now? Now you take his place. Obviously, the director's quarters are now yours. I'll see if the positions is restocked and have them add in some additional items to be used at your discretion. Some of the divisions may still need your help. Consider checking in with them. Good luck, director. Если бы реально можно было управлять этим местом, вроде как, знаете, менеджмент, базы, я не знаю, если бы можно было реально развязать именно войну на захват территории Содружества, чтобы можно было манипулировать ресурсами, строить там укрепления и тому подобное. Вот это было бы вообще невероятно круто. Невероятно крутое дополнение, соединение жанров стратегии и, собственно, шутера от первого лица. А вот это вот то, что получилось, оно практически во всех своих
направлениях, скажем, на всех своих жанрах проседает. Вот. Не знаю. Мне было больше интересно бегать, стрелять врагов, нежели как-то выполнять задания и общаться с персонажами. Не потому, что это во всех играх мне интересно. В принципе, здесь это сделано на настолько позорном уровне, что просто неинтересно. Даже если сравнивать с Mass Effect, который во многом привнес в жанр RPG вот такую вот казуальщину, когда все очень упрощено, диалоги упрощены, даже там те же самые диалоги, сюжет, персонажи, они гораздо интереснее, нежели вот здесь. Здесь вообще я не запомнил ни одного персонажа из этой игры. Вообще никого, просто. Ну, кроме Престона Гарви, который постоянно ебал мне мозг своими квестами. Иди защити селение, господи. Я не знаю, даже Skyrim по проработке игры гораздо выше, на голову выше, чем вот эта вот поделка. Я не сравниваю сейчас с предыдущими какими-то Fallout'ами. Это тут даже не требуется этого сравнения, чтобы понять, что игра не фонтан. Что здесь мы сделали? Что вообще? Что вообще мы делали в этой игре? Мы всех убивали. Вот и все. Вывод. Такие дела. Это эдакий сталкер, но на американскую тематику. Американский постапокалипсис. И все. Не более того, с таким же уровнем проработки сюжета и ролевой части. Вот. Такое мое мнение. Что игра мне, в принципе, не очень понравилась. Поначалу было весело стреляться, а потом уже наскучило. Я уже забил исследовать даже эти локации. Ну, смотрите сами, вот эти вот локации, они все практически одинаковые. Ты заходишь туда, там сидят какие-нибудь рейдеры, какие-нибудь супермутанты, ты их убиваешь. Время от времени там встречается какая-нибудь интересная история. Вот что характерно, такие вот маленькие истории о персонажиках, там, о рейдерах там, и тому подобное, они местами интересные. Такое ощущение, что основную сюжетную линию и задание дали проработать какой-то определенной команде, которая, в общем-то, выпустила вот этот продукт в результате. А маленькие всякие вот такие вот местечки, истории дали на откуп людям, которым реально нравилось этим заниматься, которые действительно умели придумывать хорошие истории, каких-то персонажей придумывать. Потому что там действительно читаешь какие-нибудь там записки и сопереживаешь людям местами. Не то, что вот этой основной сюжетки. Ладно. Что-то я рассказываю, не знаю уже сам о чем. Ну, короче говоря, к этой игре я вряд ли когда-нибудь вернусь, и вряд ли ее запомню хоть какой-то момент из нее. После великолепной истории Ведьмака 3-го с проработкой даже мельчайших квестов, каких-то жалких там на убийство монстров, да, каждой детали, где ты просто разговариваешь с персонажем, который должен дать тебе квест, там он воспринимается как личность, он тебе рассказывает как определенная личность, и ты ему сопереживаешь. Не знаю, он там рассказывает каждый раз свою историю, вот это все интересно. А здесь вообще мне все было насрать. Вот. Ну не задевает вообще ни капли. Что делаешь? Жалко мне, что такая вселенная, она практически осталась без работы. То есть это как из пушки по воробьям. Как микроскопом забивать гвозди. Великолепнейшая вселенная, но при этом абсолютно не проработанная, неинтересная. Даже сравнивая с тем же Нью-Вегасом, это просто невероятно скучный сюжет. Я не говорю уж о возможностях хоть как-то отыгрывать роль, потому что, ну, я... Те, кто смотрел это прохождение, видели, что я местами пытался как-то действовать, именно как будился мой персонаж, там пытаться как-то шаг влево, шаг вправо делать от того коридора по сюжету, квеста, который вот нарисовали разработчики. Бесполезно. Ты начинаешь пытаться действовать не так, как предусмотрели разработчики, и все, игра тут же ломается, или силком тебя возвращает на выбранный путь. Невозможно вообще себя представить персонажем этой вселенной. Ты просто как в тире, бегаешь, стреляешь, убиваешь. Какой-то там сюжет балабахает, как Call of Duty, где-то там параллельно всему этому. Это тебе насрать еще. Просто фон, и все, не более того. Ладно, на сегодня все. С вами был Ведьмак. В общем-то, конец этого прохождения. Дальше я записывать ничего не буду по нему. Увидимся в других прохождениях.
Спасибо, что смотрели. Подписывайтесь, комментируйте, оценивайте. Приходите смотреть еще. Всем пока.